Анатолій Єгоров, азовець із незвичним позивним «Комуніст». Донечанин, який був в полоні, видуманої ДНР, пережив вибух в Оленівці, зустрів з уголівського актора та зірвав йому зйомку. А ще до війни грав за збірну України з регбі. Сьогодні буде багато історій, якими ви будете шоковані. Тепер підписуйте, ставте подобайку і можемо дивитися. Поставив? Вподобайку постав? Я питаю. Що ні, давай став вже всі чекають, поки ти поставиш один залишився. Російською українською. Ну якщо емоції відкрити, то тоді російською. Тому що я тільки переходжу на українську. Щоб було, я думаю, в вашому форматі я думаю, щоб було краще краще російською. Якщо ви не заперечуєте. Від душі в душу. Анекдот. Путін вмирає, попадає. Куда? В Абад, конечно. Ну, отпрашивается, говорит, ну, пожалуйста, ну, я таким был там императором, предводителем страны, ну, отпусти меня на денек, говорит, в Москву. Говорит, я прогуляюсь, посмотрю, говорит, как там, что там, и вернусь, ну, заберешь. Говорит, ну, ладно, хорошо. Отпускает его на землю в Москву, он идет, ну, в другом облике. Он идет, смотрит, все строится, все красиво, думает, с кем поговорить, а, с кем говорить. Думает, зайду в бар, выпью бокал пива, как раз с барменом поговорю. Заходит в бар, заказывает бокал пива, говорит, ну что, как, как дела, как, как Россия? Он говорит, отлично, вообще класс, уровень жизни поднялся, дороги идет. Говорит, да, а как с остальными? Говорит, вообще лидеры, говорит, в, в мире там и так далее, там, потом, вообще класс. Говорит, ну а там дети рождаются, как вообще все супер, там тройнята, четверята, демографический уровень вообще поднимается, все класс, все супер. Уже, говорит, Дальний Восток, там застраиваем, типа жить негде. Он говорит, вообще супер, блин, ну ты, говорит, меня успокоил, говорит, спасибо. Сколько, говорит, я должен? 15 гривен. Найдивнейшие питания, которые вам ставили в Полоне. Мы, когда вышли, нас посадили в автобусы, забегают два ФСБшника и кричат, где генерал? Какой генерал? Генерал американский. Я хуй. Я говорю, какой американский генерал? Где-то на зов Стали вы прячете американского генерала, который командовал всей операцией по сбороне Мариуполя. Я говорю, ну я знаю, кто командовал, но Денис Прокопенко не американский генерал. Они на полном серьезе искали генерала. Я говорю, вы знаете, сколько генералов в Америке? Их там, по-моему, 9 всего или 10. Я говорю, вы думаете, одного отправили в Мариуполь, чтобы он командовал защитой Мариуполя обороны. То есть они были уверены, ну, думали, во-первых, что там наркотики, генералы американские, там полк американских генералов там, и так далее, супер там крутое оружие и так далее. Вопрос в том, что еще в, во время допроса вот, ты понимаешь, что при том, что с тобой там разговаривают полковники, подполковники, да, там, разных служб ФСБ, этот, то есть, если бы это говорил обычный солдат, это бы еще было понятно. Они все верят в свою же пропаганду. Ну, как верят, они зомбированы, даже вот на таком уровне. То есть, они мне говорят за лаборатории, белой Я говорю, ну да, что вы не видели гуси над вами пролетали, у вас потом. Зубы повыпадали у всех. Чи крепили вас за татуирование? Ну, у нас сразу свастики, все дела, вы фашисты, нацисты и так далее и тому подобное. В общем. Мне повезло, у меня идея нации на руке. Вот. И, но ну, наш брак был последний. И когда они уже посмотрели, они говорят, о, это же идея нации, правильно? Я говорю, да. то есть он уже записывает. То есть он уже выучил, там, когда прошло 700 человек, и у каждого второго это идея нации. Это же нации, да, правильно. там записал. Марадонна. Один з найкращих футболістів за всю історію існування гри мільйонів. Свій зірковий час він провів в італійському наполі і за сім сезонів цього один раз став чемпіоном Італії в далекому 1990 році. Це було останнє чемпіонство неополітанців. І ось нарешті, через 23 роки, Наполі дуже близькі, щоб повторити свій успіх, але для цього їм потрібно до кінця сезону не розгубити перевагу у 12 очок. Хоча попереду матчі із дуже міцними суперниками, такими як Рома, зустріч з якою відбудеться вже 29 січня. У кожного з вас є можливість зарядити на цю зустріч разом із топовим легальним брендом ПАРІМАЧ. Ну а якщо в тебе немає акаунту, то в першому закріпленому коментарі на тебе чекає посилання з безкоштовною ставкою на 300 гривень за перше поповнення рахунку. Головне, пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Ти донечанин, який був в полоні ДНР. До тебе було особливе ставлення. На окупованих територіях врем'яно. Не знаю, що таке ДНР. вони там собі самі придумали. ДНР да, був, ну то есть, можно сказать, на народної землі. Ну не в самому Донецькій дня теж ситуація напрягала очень сильно. Я был на Еленовке от начала до конца, и там были только руководство тюрьмы днр То есть там начальник этой ну, колонии, не тюрьмы, колонии, там его там замы ближайшие, а все остальное это были русаки. То есть Федеральная служба исполнения наказаний, их не спецназ, ну, это в СИ, спецназ ВСИНа, а потом ФСБ, СКРФ, это Следственный комитет Российской Федерации, ну, ГРУшники там вначале были. А для русиков там как бы нету такой разницы большой, типа ты там с Донецкой или ты там с Киева или с Харькова, или с этого они не отбивают, ну, не понимают эту всю ситуацию. Но нас начали свозить в Донецкое СИЗО. Ну, в общем, когда нас забирали на обмен, там ничего не говорили, я думал, что мы едем на Донецкое СИЗО. Ну, там бы меня встретили очень ярко. Ну, я уже наслышан тут с ребятами, которые поменялись из Донецкого сезона. Ну, там жесть просто происходит. А, потому что там, полностью а, начиная от охраны, заканчивая руководством тюрьмы, там именно были вот эти вот ребята СОДЛО, боевики, которые очень-очень предвзятые отношение к дончанам. Была такая ситуация, попал. Парень, до нашего выхода в плен на левом берегу, чеченцы его снимали, как он попал в плен там и так далее. Он террошник. Он сам из Донецка. <coughs> вот И он не выжил, его убили на допросах в Донецке. Мы еще были на Азовстале, когда они уже фотку скинули его мертвого. Что сталося в Оленевце? Мужчины, прилета никакого не было. Был взрыв. Объясню почему. Они, в, я был в браке, уже был отбой. Это было 11-12 часов ночи. К нам под забор стал град. Со второго этажа этот прям град видно было. То есть там дорога идет и он стал. А, начал по 10, то есть там 30 ракет и он по 10 ракет отправляет в сторону ну, в нашу сторону, получается, в наших позиций. <coughs> 10 отправил тишина. Вторые 10 отправляет взрыв первый без прилета. Никакого свиста, ничего. Потом перерыв, и еще третий 10 отправляет, и еще один взрыв. А, как получилось? Они з -з закопали два фугаса. Один возле парака, куда людей вывели, второй внутри. И первый, который возле, они первый взорвали, пытались с этим сымитировать, э как пристрелочный. Ну, в артиллерии есть такое. Первый закидывается, пристрелочный, потом корректировка, и уже ну, по цели. Но ну, опять-таки, наши артиллеристы из первого ложат неплохо очень. Но, вот как наши артиллеристы говорят, это невозможно. То есть, по Падание, вот эта крыша барака, то, что, то, есть, то, что даже они показывают там, на своем видео и так далее, под такими углами артиллерия не работает. То есть это взрыв внутри. Ну, вот, то есть это вообще без сомнения, без ничего. Это первый момент. Второй момент доказательства, то, что они начали кричать, что это Хаймерс. Это Хаймерс, это Хаймерс. Ну, он Макеевка Хаймерс, господа. Ну, вот посмотрите, пожалуйста, разницу. А, то есть там рядом, там вообще ничего не осталось. То есть это, ну, ясно было, что это снутри взрыв. Почему не международную комиссию? Мы там тот же Красный Крест не допустили. Не, ну, у меня такие вопросы по Красному Кресту. Может, они не хотели туда ехать? Это тоже может такое быть. Но сам факт. В ТБЕ фото с Стивеном Сигалом. Нет, конечно. Блин, было бы сначала сфоткал, сфоткался, сфоткался по-любому. По поводу Сигала. Это прошло, наверное, недели две после теракта. Две-три недели. Лето, прям жарко, я помню. Мы, у нас там была комнатка такая командирская. Мы сидим, что-то общаемся. <coughs> Заходит парень. А Кстати, говорит, там Стивен Сигал внизу. Кто, блин? Я говорю, кто? Он говорит, Стивен Сигал. Ну, актер этот, ну, американский, по-моему. Я говорю, ты что, типа, е***лся вообще? Какой? Стивен Сигал, мы в Еленовке в плену. Он говорит, да отвечай, Стивен все. Я говорю, ну, блин, я сейчас говорю, вот, спущусь принципиально. говорю, какой, блин, я... И такой порой, я говорю, я не верю, но я пойду проверю. Я спускаюсь, у нас там, типа, лестничная марш такой, спускаешься. Я такой, хоп, выглядываю, смотрю. 30 вен сил, он именно килограмм 200 я сейчас весит, чтобы вы понимали, он здоровый. Anyway, me, on... Камер миллион, я хоп, ушел. И он там с парнями, которые были на локале, он сыпанул, что-то через переводчика общается. Там общается, я слышу, что вы можете сказать по поводу того, что ваши там типа силы обстреляли вас, вас же типа хаймерсами. парни то нет, типа. Он в смысле нет, ну, говорит, это не Хаймерс, это, скорее всего, не наши силы. Ну, что-то очень не получается у него завязаться на какой-то агрессии. Он думал, что мы сейчас скажем, тот негодяй, подонки. Потом он стоит, а там такая интересная история, он говорит, есть типа нации татуировки? Парни говорят, нет. А ну, говорит, снимите футболки, ФСБшник говорит, снимите футболки типы снимают футболки, и тут просто именно такой момент крутой. Ну, у всех у парней там есть националистические, не нацистский, националистические, то есть как вот там идея нации, там еще какие-то, там Бандера тот же, ну и так далее. Парни снимают футболки, а там как раз парни такие стояли, у которых абстракции, цветочки, котики, нахуй. И они такие, хоп, снимают, и он такой, а что, даже с черным солнцем никого нету и они все тупо разворачиваются идут там дальше на следующий барак. В общем, не удалось. Я, кстати, искал этот репортаж и не нашел. его. Он говорит, я, вы же знаете, что я американский актер, я типа сейчас вот несу мир, типа я вот там. Он отказался от американского гражданства и никакого не американский актер, а блин подстилка российская, поэтому фу. Мне, кстати, в фильмы его никогда не нравились. По разам бы я бы с ним вышел бы. Ну вот это вот. Я бы не пролезла, я уверен. Как <реш> все начиналось в 2014 году? Я на тот момент отсутствовал, когда это начиналось. За границей. Ну, так получилось по спорту. Я игрок национальной сборной Украины в прошлом и в с спорта прыгал. Вот, выступал в Донецкой команде «Тигры Донбасс». Ну, в 2015 я уже вернулся и пошел в Азов сразу шуму коммунист? В общем, это старая история, года 2008-2009, я уже даже точно не помню. Я с Донецкого шахтера. И ну, мы тогда студенты, мало денег, это как бы ну, кэш надо носить моду, <laughs> вот, а, ну, я как бы и не продавалась у нас в Украине, так, там, в Донецке, там, если ты знаешь, магазин М1, м там, можно было квартиру за куртку с Панайлом купить, например, за цену, которую там они делают, ну, это секунды, и я себе выцепил куртку Хенри Ллойд, Красную, ну, похер, что красная, но она как мигалка. И вот я приезжаю, там мы на буме собирались еще на Олимпийском играли на стадионе. Вот, на буме собираюсь, и кто-то там ля, а да ты типа как там или как коммунист, или коммунист, что-то в наших... Ну, и, в общем, это один раз это таскало, когда как-то прилипло, и вот до сих пор. Была попытка смены позывного еще в 15 году, она не увенчалась успехом, <laughs> потому что у меня очень много знакомых там со всего, там, с около футбольного движения со всей Украины, и, то есть, они, это, это ребята, которые все воюют, там, ты видишь, там, разные, то есть, до жопы что-то менять, не сейчас точно. Российская пропаганда пушит инфу, что украинцы воюют под наркотою. Прокоментуй. Во-первых, немножко обратная ситуация. То, что не мы под наркотой, а они под наркотой, это был факт. То есть мы, когда там обыскивали их трупов, и там были наркотики. Я не помню, какие, но были. Это не трава, это какие-то ну, стимуляторы. Просто я не помню название, я просто не шарю. Парни говорят, типа, это там то-то. Но они как бы не тоже шарят, там медики наши говорят, это там то-то, прям там под сумки. Были. И плюс у них еще были наркотики, если так можно назвать, это отряды назывались у них. Поэтому они плевали вперед. У нас был этот вопрос прям вот из Кашники, Следственный комитет, когда в плену, типа вы под наркотой были и так далее. Я говорю, слушай, мы у вас находимся в плену. Отберите у нас кровь и посмотрите. Ну, все, ну, кто-то отбирал? Нет. Ну, блядь, какие наркотики? Ну, я думаю, все знают прекрасное отношение Вазовик к наркотикам. Ну, это, это такого не бывает. Если человек где-то так палится на этой движухе, ну там, попадается, он сразу выгоняется с позором. Чи знаходили в себе силы жартувати в полоне. Слушай, у нас всегда, у азовцев всегда место для гумора. И, и во время войны, и во время там ранений и так далее. Ну, расскажу такую одну историю. <coughs> После теракта на Еленовке парней повезли в больницу, и потом за две недели до нашего обмена их привезли в... на Еленовку опять к нам на барак. Там парень молодой взехал, я не буду его называть, вот он как. Вот, он потерял ногу э, ниже колен. И вот мы что-то в комнате там находимся, он такой говорит, я говорю, не переживай, все нормально, тебе протез поставим там за... 300 тысяч долларов, полмиллиона, ну, неважно. Говорю, биомеханика будешь вообще. А он такой сидит, блин, говорит, я хочу, говорит, чтобы у меня, говорит, пистолет так с бедра выезжал, как у робокопа. Я говорю, слышь, братан, ну тебе тогда надо ну, отрезать по яйца. <говорит> он что, да, говорит, так не получится. Я говорю, нет. Ну, то есть, ну, нормально. Во всяком случае, в таких экстремальных ситуациях, ну, что на войне, вот, там, окружение, что в плену, Юмор это единственное спасение, чтобы не сойти с ума, чтобы не упасть с духом, то есть ну, держаться максимально это юмор. Чебуло предъято отношение до азовцев. В начале первая смена там, которая приехала, мне видать с общего режима сняты, командированные, не было никакого такого напряга прям то есть. Ну, Типа режим, да, ну, режим есть режим, но не было сверхрежима то есть там предвзятого. А потом с каждой сменой все это усугублялось, усугублялось, гайки закручивались. Ну в общем, чтобы вы понимали разницу, вот у нас было три азовских брака, это были чисто азовцы. Вот э, одного азовца выводили на допрос там 15-20 человек, то есть там это там, 5 синовцев, там 10 спецназеров, например, одного азовца. Заслушные браки рядом. Один подошел, синовец, 15 человек их собрал, так, туда пошли. И они все пошли. Вот, а у нас было вот особое внимание, нам очень уделялось. Вы брали полоненных в Мариуполе? Так, были полонения, и я не помню, сколько их было, там в районе 16 человек, это еще в начале марта их взяли. Один прям был у меня на бункере, вот, и я его отпустил. Ситуация была такая, когда это самый тяжелый день, вот если это назвать, можно так, самый тяжелый день за всю компанию Мариупольскую для меня был. Это мы попали, ну, там, где мы находились на левом берегу, в полуокружении, и нам уже отступали на э, Азовсталь непосредственно. И он был на бункере, а мы ну, на пешем, то есть быка, которая там тяжелая была, мы оставили его, подожили в бункере. Он два месяца с нами там находился, в общем, я ему сказал, он, твои 50 метров. Через 20 минут выходишь после нас, ну, сказал, что если выйдешь раньше, там, снайпер будет работать, типа, чтобы, ну, не смотрел, куда мы пошли, там, и так далее. Вот, но у меня не поднялась на него рука на безоружного, там, стрелять его, там, или еще что-нибудь. Историю одну расскажу. В общем, они очень были перепуханы, когда попадали в плен, э, потому что они же попадали к Озову. И, то есть, ничего не приходилось делать совершенно. Они говорят, мы все расскажем, только не бейте. Мы, ну, ладно, чай будешь? Ну, типа такого. Ну, я на полном серьезе говорю. То есть, этот Леша там заболел, ну, сырость, этот... Мы его лечили, то есть, он там ел, как и мы. То есть, не было там такого. Вот у азовцев в честь превыше всего. И противник, какой бы он тварью ни был, понимаешь, и так далее и тому подобное. Вот если он сопротивляется, если он там напал на тебя, или он с оружием в руках, ну, типа, застрелить его вообще никакой проблемы нет, то есть хоть и в упор. А зарезать его тоже никакой проблемы нет. А когда человек безоружный, когда он в плену, и ты понимаешь, что, типа, ну, блин, это глупо, ну, ты, он уже в твоем распоряжении полном, то есть он ничего тебе не может сделать. Это, ну, постыдно как-то. И вот отношение к нашему военнопленному плену, это просто, это не мужчина. Ты уважаешь, что тебе посчастило выжить? Сто процентов. В два раза. В общем, в середине апреля где-то я для себя понял и принял, что ну, я не выйду там с Азовстали. Ну, типа это был вопрос времени. Просто это время ты максимально оттягивал не для того, чтобы там пожить еще, поверьте мне, там такая вся жизнь была, а для того, чтобы забрать с собой побольше противника. И когда мы выходили 20 мая с Сазовстали, сдавались в плен, я словился на мысли, типа в смысле что происходит. <laughs> я как бы, ну, у меня типа история кончилась, я уже и дальше и не думал. Потом плен. Вот в плену я был уверен, что я уже туда не выйду. Вот прям вообще на 100% уверен был. Поэтому, ну, два раза повезло и очень круто повезло. После спілкування с вами, они все так уж думают, что вы нацисты? Смотри, э, нацисты, да? Нацисты, фашисты. У них первая ну, позиция по Азову. Я им говорю, говорю, как вы можете, ну как это, я не понимаю, что это такое. У меня, говорю, на бараке, я говорю, азовцы. Один, говорю, еврей, один мусульманин, э, крымский татарин, третий просто мусульманин, который ну, там со своих и, и побуждений принял ислам. И говорю, язычники, христиане, католики, каких вы говорите этот? Ендальф, вот накануне неделю назад выступил в парламенте Израиля. Шах и мат, господа. Не, но ну они сейчас скажут, что израильтяне тоже все фашисты вообще. Ну, вы же понимаете, кто как на варе шапка горит, да? Вот и все. Сколько скинул в полоне? Вышел я в Чернигове по 93. На начало я был 145-44. А когда ты выходишь за ласта, сколько тогда было? А я не знаю. Ну, я думаю, что я где-то десяточку скинул на, вот, за три месяца. Yeah. Я хочу, что ты очень в форму. Знаешь, все набирают, потому что, ну, может, это, ну, у меня, во-первых, физиология такая, вот. Ну, я просто на других парней смотрю, то есть все очень быстро набирают. Это нормальная ситуация, мы разговаривали с диетологами, они говорили, что после вот такого голодания, после там этого будет быстрый набор веса, потом его просто надо контролировать, перегонять в мышцы там и так далее. И так далее. То есть я над этим работаю. Это выдражные лакадыревцы в песнях Мусураева. Я тебе больше скажу, в плену, в плену, в Еленовке, когда поставили граммофон, они нам включали радио, а бывало песни, и они включали Мацураева. Мы были охуевшие. Они даже не отбивали, что они включают, и что из него это. То есть мы понимали, кто это такой, а они включали. Ну, зашли, мы там заняли позицию, да, наблюдательный пункт, а там стоит ЖБЛ, в квартире вот здоровенная. Ну, как же ж не включить? Включали, то есть то, что на телефоне было. Там же связи не было. На телефоне там было, у меня там была э, Мариуполь, Амиста э, Марии, там потом, э, не помню, ну, в общем, такие националистические песенки включали. Тарабанили в, в, на ложную позицию, этот, ну, они потом насыпали. Мы выявляли с этого их не огневые позиции. Я же говорю, ты вот последний месяц с конца марта, вот там до да, конца апреля, ты настолько уже вливаешься в эту всю историю, что ты вот, ну, типа, давайте-ка сделаем так, получилось, нормально. И ты вот придумаешь новое, новое, новое. Как э, хороший сапер, он тоже. Растяжечки когда ставит, минирует, он минирует все по-новому, все по ну, фантазии. Художники, художники, да. Друзі, найкраща подяка за роботу нашої редакції буде поповнення фонду від душі в душу для допомоги військовим. Всі ваші донати підуть на закупівлю необхідного обладнання для хлопців на нулі. Скинути подяку ви можете за цим QR-кодом чи за посиланням в описі під відео. Дякуємо. Від душі в душу.